едет на полянку, друзья. Большой круг вокруг костра. Листья желтые, скажите, что вам снится. Поехали, поехали, с грибами и с орехами вокруг большого костра. Крестный ход. Листья желтые, стихи шепотом, но под Друзья мои, мы к костру не подходим, шире, шире, шире расходимся от него. Он будет очень горячий и очень большой.